Так, ребятки, приветствую вас на своем канале. Трупы. Ух, ё-моё. Это какое-то дело. Спаси. Тот поплыл. Это там. Болтает сам по себе. Так, ребятки, приветствую вас на своем канале. Сейчас я нахожусь на горнолыжном комплексе Медео. А почему? Вы сейчас в этом видео узнаете. Впереди меня находится заброшенный дом, про который, думаю, никто не знает. Сейчас я вам расскажу две истории, которые описываются в интернете про этот дом. Якобы у этого дома, заброшенного дома на Медео, был один хозяин и его семья, и его убили по неизвестным причинам. И теперь хозяин дома и семья, которые убили, якобы призраки ходят по этому дому и не могут успокоиться. Вторая история говорится о том, что на этом месте было заброшенное кладбище и построили этот дом, хотели превратить в ресторанный комплекс. Но строительство шло хорошо. Спустя пару месяцев строительство начало прекращаться, так как с рабочими начало происходить всякое, случились некоторые аварии, кто-то умер по непонятным причинам. И после этого этот дом прекратили строить. Сейчас я нахожусь прямо тут, на заброшенном доме, который находится на Медео. Впереди меня это тот самый дом. Я пришел сюда узнать, что на самом деле здесь случилось и существуют ли призраки в этом доме. Что? Все сами увидите в этом видео, а я пошел. Ну что, ребят, готовы? Этот дом. Буду подниматься. Напомню, дом находится в лесу. Поблизости никаких построек нету жилых. Какая-то пиктограмма. Я вас ждал. Если прислушаться, какие-то звуки будут доноситься. Это главный вход в здание. Это лестница на второй этаж, а там дальше лес. Все как в кино. Ну что, буду заходить.
трупы. Думаю, это краска. Включил свет на основной камере. Буду заходить. Так. Мне кажется, или оттуда доносятся какие-то звуки. Стрелка показывает налево. Ух, ё-моё. Это какое-то одеяло. Или что-то висит. Фух. Какие-то непонятные узкие проемы. Тут, по-видимому, тупик. Если честно, уже хочу поскорее отсюда убраться. Спаси. Тут есть подвал. Спаси свою душу. Это выход из здания. Да, там дальше уже лес. И вот он, тот подвал. В это здание. И сейчас представляю, что вот рука такая появляется, и кто-то оттуда выходит, как в фильме. Я не знаю, слышно камеру или нет. Очень много звуков. Очень много. Я не знаю, это с леса или с того же дома. Из-под
споткнулся. Так, тут тупик. Сейчас поднимусь на второй этаж. Очень много разных рисунков, пиктограмм. Так, я отсюда пришел. Да, вот этот пугает меня сильно. Подъем на второй этаж. Там дальше лес. Фух. Шум идет со стороны леса. Фух. Если долго смотреть в одну точку, будет казаться всякая фигня. А там бочка. Да, это висело. Покрывало это черное. Гигантская комната. Это что было? Фух. Я слышал только что какой-то звук. Фух. Еще эта фигня висит. Что это, шерсть? А, нет, это деревья. Палки. Что такое? Фух. Но еще и болтается. Этот сквозняк дует и болтает. Фух.
Еще одна. Болтает само по себе. О! Фух. Да. Все. Большая комната. Тут первый этаж. Да. Так, это что? Какой-то круг. Давайте сейчас я сяду посредине круга и посижу, послушаю звуки. Нахожусь посреди этого круга. Камера пишет. Постоял здесь минуты 2. Вроде бы не было никакого звука. Было тихо. Но когда я был на первом этаже, было слышны звуки со второго этажа. Тут что пугает, это вот те два одеяла или пакета черных целлофановых, которые от сквозняка сами все шевелятся. Ну, ветер дует. Сейчас пойду в сторону леса, постою там, послушаю звуки. Здание очень стрёмное на самом деле. Нахожусь здесь минут 15, а уже охота отсюда уйти. Так, отсюда не вылезу. Весь вход. Вот опять. Только что был звук, отчетливо слышен. Отчетливо слышен. Сейчас поднимусь туда. Лес очень темный. Если бы не было фонарика, я думаю, я бы здесь ничего не увидел бы. Вообще.
Это пень. Так, камера пишет. Нахожусь сейчас в лесу. Позади меня заброшенный дом. Посижу здесь и послушаю звуки. В ту сторону лес. Слышишь это? Непонятный шум со стороны дома. Возможно, это в доме что-то упало. Либо ветка с дерева, либо снег на крыше. Но звуки отчетливо мне слышно. Не знаю, как вам слышно, камеры нет. Звук доносится оттуда. Слышали? Все. Думаю, на видео будет слышно эти звуки. Не были отчетливо слышно. Если честно, уже стоять замерз. Тут очень холодно в лесу. Сейчас буду спускаться в сторону дома. Посмотрю, откуда шли звуки. Так. Огромный лес. Такие высокие деревья. Тропинка ведет непонятно куда. Но сейчас, думаю, ночью идти туда смысла нету по этой тропинке. Так, буду спускаться. Пугающий коридор. Кстати, вот там висели тряпки, эти черные, которые от ветра колышались. Вот этот дом снаружи выглядит так. Тут спуск, там речка.
и, собственно, в ту сторону Медео. Нахожусь в этом доме уже 2 часа, может больше. Здание стрёмное на самом деле. Слышно всякие звуки. На втором этаже, когда сидел, там висели 2 покрывала. И когда сквозняк, ветер дует, они шатаются. И со стороны кажется, что это не покрывало, а какие-то 2 силуэта черных. Посидел там есть какой-то круг. Послушал звуки, шорохи. Много звуков. Пошел в лес, посидел там. Тоже слышал звуки, но не со стороны леса, а со стороны этого дома. Были какие-то звуки. Возможно, это падал снег с деревьев на крышу. Всякое может быть. Но я не знаю, решать вам, чему верите вы. Верите вы в паранормальное или нет. Но как я изначально сказал, тут есть 2 истории. Одна история — это хозяин этого дома и его семья были убиты. И тут ходят призраки по дому. А вторая, дом этот построен на территории старого кладбища. Разговариваю сейчас, и мне кажется, что сзади какие-то звуки были, доносились. Ну что, пора прощаться. С вами был Андрей. Это было видео на заброшенном доме, который находится на Медео. Всем пока. Дорога домой. На улице 3 часа ночи. Это здание, в котором очень много звуков. Ну что, прощай.